Спонсор показу – юридическая фирма «Лавринович и партнеры». Всім добрий вечір. Мене звуть Ліна Соколова. Я запрошую вас на рандиву наступні 20 хвилин. Розмова із людиною, яку ви я впевнена чекали, принаймні в нашому ефірі. Олександр Квіташвілі, міністр охорони здоров'я. Просто зараз. Олександр Квіташвілі 45 років, обіймав посаду міністра охорони здоров'я Грузії, працював ректором державного університету у Тбілісі. Керував виборчим штабом Давіда Бакрадзе, кандидатом у президенти Грузії від партії Михаїла Сакашвілі. Першим із міністрів нового кабміну написав заяву про відставку. Вона пробула актуальною більше як півроку. За освітою історик медициною почав цікавитися 93-го, Працюючи в адміністрації шпиталю в Атланті, США одружений має сина. Пане Олександре, я вас рада вітати. Не дала можливості. <рес> Добрий вечір. Добрий не дала вечір. можливості випити. Це, до речі, ви п'єте такі гарячі напої, так? Ні, ні, це яблучний сок. Яблуневий сік. Я можу понюхати? Так, да, пожалуйста. Так. окей. Ага. Хороший яблуневий сік. Так, да, ну в Шотландії так називають. Я зрозуміла. Ну, не про яблуневе сік сьогодні буде з вами розмова. Насправді запросила вас для того, щоб поговорити про важливі речі, які симптоматичними, як в уряді, так і в вашій діяльності, ваші позиції. Перш за все щодо вашої заяви, хочу її процитувати, коли я дізнався, які проблеми Вайвареса, як йому довелося важко, я зрозумів, що мої проблеми не проблеми зовсім. Це була одна з мотивацій, чому відкликали вашу заяву про відставку. Олександр Квіташвілі подав у відставку 2 липня 2015-го. Верховна Рада голосувала чотири рази, але так і не зняла міністра із посади, одного разу не добравши чотири голоси із 226 необхідних. У радикальній партії зокрема відмову голосувати за відставку Квіташвілі пояснюють формулюванням за власним бажанням хоча той має бути звільнений за провал реформ. Давайте откроем светло на этой а, ситуации. Нет, ну смотрите, я в, в июле написал заявление, потому что тогда была такая ситуация, что а, а, фракция, которая выдвинула меня в а, а, министре, сказала, что он ну, такую фразу, что мы к нему не имеем претензий, но он не может руководить МОЗом. Серьезная проблема в том, что мы не могли. А, Двинуть с места на принятие законов, которые нам очень нужны, чтобы начать реформу, ну, у всех были разные проблемы. И у меня, и у Айвароса, и у Лёши Павленко, и у Андрея Пивоварского, и у Стецадо. Слушайте, ну не, не был... лукавьте. Причина-то. причина, я лукавляю, та... причина по сути. Нет, а нет, в чем? Я, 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 я не лукавлю абсолютно. Я увидел, что мы как-то вылетаем из команды один по одному. То есть, если невозможно снести всю все правительство одним махом, там один к одному будет легче. И когда э, Айварес вышел, это был для меня катализатором элементарным, который ну, показал намного большую проблему, которая существует. У него на него давили, понятно, он же, ну, он же не врал, он сказал вышел, прямо честно заявил. Понял, что вот так на полшагу ходить неправильно, поэтому я вернулся. То есть И в предыдущие понимаем, месяцы вас эта мысль не посещала, а когда случилось с Айварсом, я могу к сказать, да, я я, я я прямо говорю, это был какой-то wake-up call, да вот. Будильник какой-то зазвонил, что вот тут один, второй, третий, четвертый. Я все-таки хочу вас спросить, несмотря на ваш ответ, был ли разговор Яценюка с вами лично, либо с командой министров о том, что, ребят, погодите, не горячитесь, вот давайте подождем немного. Либо были какие-то дивиденды, которые Нет, вам предлагали в обмен на остаться Нет. на должности? Нет, такого не было абсолютно. Мы все принимали решение сами, ну, конечно, обсуждали вместе. Был весь Кабмин. Знаете, когда вы говорите кризис, нету кризисов внутри правительства. Реально нету. Мы, мы нет, ну внутри правительства нету. Мы, мы абсолютно все нормально друг другу относимся. Есть кабиновский чат такой, который я, наверное, когда буду писать мемуары, наверное, распечатаю или через WhatsApp. Ну Это да, интересно. есть такой на Вайбере, -а -а. да. И там не только рабочие отношения, все по-другому. Знаете, как? Настолько сильна бюрократия в Украине, что, чтобы ее преодолеть, надо иметь элементарные отношения между министрами, такое дружественное, чтобы это пронести. И у нас очень хорошие отношения, рабочие отношения, что невозможно делать реформы, например, здравоохранения, не имея предпосылки реформы там, правоохранительных органов или там, прокуратуры или чего-то. Это все взаимосвязано. А вы сейчас говорите исключительно мы... о профессиональных отношениях, мы... либо о личностных? Который... У меня, вы так вы можете просить, спросить любого в личностных отношениях, еще лучше там абсолютно. Да вы что? Ну, да. Слушайте, ну а вот после того, как произошел этот конфликт Авакова-Саакашвили, да, и когда а, в сердцах Арсений Яценюк крикнул Саакашвили-гастролер, мне кажется, все грузины, которые присутствуют в нашем правительстве, применили это к себе. Вы применили, когда Нет. Вы услышали? свою страну довел! Как из черт из моей страны! Арсен Из твоей страны я украинец! Да. Между прочим! Я украинец! Дом. Нет! ты да. А ты артист! Трепло. Вот кто! -то. Артист! Церковь! Церковь! Сволочь такая! А поставь меня... Не выбор! Не ты выбор! Не выбор! Говню, блин! Мы тебя пригласили в страну! Дело делать! Мы не оперись вам политическим заниматься! Как вы оцениваете вообще такие словесные перемалки что вы действия? увидели там, вы увидели 20 минут. Вы не видели все там 2 часа. Ну вы Я больше не скажу. Окей. Okay. А, смотрите, а, Миша Саакашвили – человек, который изменил Грузию. Я это буду всегда признавать и подписываться вот под каждым моим словом. Я работал в его правительстве. Мы делали нормальные реформы очень быстро. Не спали, не ели. Ну, знаете, сейчас комментировать то, что происходит в Украине, для меня очень трудно, что я представляю власть, я часть этой власти, я часть уряда Украины, да, и правительства Украины. Работаю здесь, понимая, что я делаю. Я не попал сюда случайно. У меня никаких там меркантильных интересов нет. Нету финансовых интересов. Угу. Нету никаких других политических интересов. А какие там... же у вас интересы? Я хочу помочь стране. Мне элементарно, Вы то, видите? что я знаю, я хочу это выложить. И, и всем это... У нас очень хорошая команда. И, и в МОЗе, Очень многое сделано. Ну, или у него нет какой-то информации, или кто-то ему что-то не то говорит, но... Э, вот если посмотреть элементарно, что мы сделали за последний год, вот просто один пример. Передачей закупок на международные организации, я благодарен Верховной Раде, кстати, да. что она очень быстро принимала эти законы, мы смогли сэкономить 60%. 60 это огромные деньги. Вот, вот чтобы вы понимали, о чем, вы говорите, о чем идет речь, по одной программе, по туберкулезу, если мы покупали то же количество в прошлом году, мы уплатили 12 миллионов за то, что мы заплатили 7,5%. В этом году. Это при девальвации гривны и все такое, все такое. Но тем не менее, есть определенные моменты, о которых я все-таки хочу вас пожалуйста, спросить. Пожалуйста. И которые в прессе называют таким вашим имиджевым поражением, своеобразным. Да? Вот по поводу вашей команды. Мне хочется вспомнить о одном вашем заместителе. В свое время, когда шла компания предвыборная, имя этой девушки висело по городу, иногда недоброжелатели отмечали партию Сергея Тегибко, к которому mm -hmm. в прошлом имела девушка отношения. Вы понимаете, о ком я говорю, mm -hmm. да? Об Александре Павленко. Эту девушку называют человеком, которая причастна к... Ее называют протеже Глеба Загори. Я нагадаю нашим глядачам. Нардепа та власника фармацевтичной компании Дарница. Про это говорит газета День. Кроме того, она адвокат Тегибко, та Курлевской, член партии Сильная Украина в минулому. Ну и много других моментов. Олександру Павленко призначили заступником міністра охорони здоров'я 25 грудня 2014-го. За інформацією сайту «Лівий Берег, таке рішення ухвалили під впливом фармацевтичної мафії. Спочатку ж заступником міністра мав стати Володимир Курпіта, з яким Квіташвілі три місяці пропрацював в експертній групі з реформування медицини. Низка спілок, серед яких і європейська бізнес асоціація і американська торгова палата в Україні називають пані Олександру причиною неухвалення профільних законів у медицині. Дицині генпрокуратура України та центр протидії корупції в березні вимагали дисциплінарного стягнення для неї через суміщення адвокатської та чиновницької діяльності. А віцепрезидент однієї із медичних асоціацій Віктор Чумак описує її як наглядача, а не менеджера у МОЗ. Так кого она представляет? Ты или или... Вот, или вот к вам вопрос, собственно. Кого она представляет? Вы же и почему это не вышло? Вы берете интервью у меня. Завтра да. вы будете брать интервью у кого-то, потом у кого-то... Я а? спрашиваю, не представляете... Вы же не представляете никого. Вы Нет. Же делаете. Ну, она адвокат, она, она юрист, которая работала в созданной компании. Саша Поленко, я сейчас объясню, чтобы вы знали. Чтобы забудьте Ты и забудьте mm -hmm. королевскую... Но я миссари. не могу о Дарнице забыть, понимаете? Ну, Забудь о Дарнице тоже. А, почему? Я скажу почему. Потому что, во-первых, приходит человек молодой с прекрасным английским, юридическое образование да. и практическое образование, плюс финансовое образование. Мы, она сразу сказала, что вот у меня вот такая, такой шлейф, угу. что я работала там, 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 будет это для вас проблема? Я говорю, нет. Вы можете ее спросить. У нас такой был разговор. Я говорю, а если мы будем работать вместе, я всегда буду стоять за вами. Мы благодарны за этот ответ. Знаете, еще один момент, о котором хочется поговорить. На сайте министерства есть ваша декларация. Декларация за 2014 год. Вот интересный факт: 5 тысяч гривен написано, что вы заработали в месяц, да, будучи на должности. Вот я могу вам продемонстрировать. Да, да, я даже распечатал. Ну вдруг один, вы не помните. Я один месяц проработал. Один месяц. То есть, понятное дело, 5 тысяч гривен сейчас зарплата Подождите, у министра. 312, Извините, 317 300... копеек, да? копеек. Если быть точными. Mm -hmm. а какая у вас сейчас зарплата? То самое. Также есть. Да. То есть Александр Квиташвили уехал из своей страны и сейчас работает в Украине за 5000 гривен зарплаты нет, ежемесячно. Это неправильно. Вам не платят работаю, в конвертах? Да, ради Бога. Нет? Я нет? не работаю за 5000 гривен, работаю за идею. Ну, я не Ленин, uh -huh. я не Маркс, <говорит> и я не там, там революционер. Uh, но у меня есть возможность uh, год, как минимум, uh -huh. и больше года, прожить на свои скажем так, запас. Угу. Но если реально, смотрите. Э, ради э, чего? Мне, как ради чего? Слушайте, ну, э, есть люди, которые жертвуют э, всем для для чего, для идеи. да Но я не, я не очень такой единый Я очень прагматичный человек. Угу. Я, вот я, я, же, поэтому. Я не из того поколения, который. Вы которые, э, ну, знаете, нас учили, ну, молодая, но я там, там помню, меня учили, что деньги это плохо. Да. Деньги это ну, грязь. А деньги это нет, это очень хорошо, деньги это дают свободу. Свободу действий, свободу выбора, много свободы. Да, свобод. в конце концов, шотландские виски это тоже за 5 да. тысяч не купишь, правда? Нет, не купишь. Сидя? Да. Я могу себе позволить, mm -hmm. я много работал в своей жизни. Олександр Квітошвілі був першим із міністрів іноземців, хто подав декларацію про доходи. За 2014-й отримав із Грузії 82,5 тисячі доларів. Крім того, чільник МОЗ поклав 44 тисячі 846 доларів на недержавне пенсійне забезпечення. У власності Олександра перебувають автомобіль Hyundai, Таксон та квартира і земельна ділянка у Грузії. Я, я не буду утверждать, что я сейчас живу на содержании жены, хотя она живет и работает в Нью-Йорке, очень хорошо зарабатывает. Да. Uh, моя дружина зарабатывает на больше бирже, работающая приватным нотариусом. У меня дружина работает в международной компании. То есть в это за рахунок дружины, да? <свят> <свят> У нее есть свои сбережения, и это мы принимали решение совместно, что я буду здесь. Ну, если честно, то мы... Так э, рассчитывали на один год. Затянулось. <laughs> Но сейчас затянулось. Но ну, ничего страшного. Спонсор показу – юридичная фирма Лавринович и партнеры». Я уже 14 месяцев работаю, никто, никто никогда не подходил э, с «а мы вот…» да, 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 Не было такого. Сейчас сразу заявил, что если такое будет, мы сразу идем там вместе к прокурору. Не в ЗАГС, а сразу к прокурору. А, про, про слава богу, грузин mm -hmm. первый сам. А, ну не в этот момент. Я, я, я просто не... не а, в Грузии у меня тоже такая репутация. Была. Вы можете спросить там. Mm -hmm. Я тоже туда приехал из Америки. Я бросил там очень комфортную жизнь. Очень комфортную жизнь. Я жил в Нью-Йорке. Позвали, приехал, работал три года почти в Мозе. За період міністрування квіташвілі у Грузії були приватизовані всі медичні заклади, лікарні поліклініки. Тощо грузинам держава видає ваучер на лікування, а пацієнт сам вирішує до якої лікарні і якого лікаря іти із цим ваучером. З держбюджету на фінансування лікарень гроші не виділяються. Вели програму дешеве страхування, яка допомагає бідним придбати страховку. Екстрена допомога надається безкоштовно, також повністю фінансуються медичні послуги. детям до 3 років и летним после 60 -ти. Грузин із с малыми статками, до числа яких входят пенсионеры, та вчителі застраховали безкуштовно. Давайте теперь а, о вашей непосредственной деятельности министра охраны здоровья. Когда вы последний раз были в государственной поликлинике? Вот не в качестве официального визита, а вот просто так. вот Саакашвили любит просто так спускаться в метро, ездить в маршрутках, вы-то да, посещаете? Нет, я не посещаю. Слава богу, я здоров. Mm -hmm. а, честно говоря, знаете, в Украине, ну, в принципе, все одно и то же. То есть, ну, плохо. Везде плохо. Но плохо, потому что мы неправильно финансируем систему. Плохо, потому что у людей нет возможности работать нормально, у врачей. Плохо, потому что нет нормального менеджмента, управления всего этого. И оно еще будет но хуже, у вас же есть возможность хуже. это изменить. Когда, Нет. Когда? Вот. Когда станет возможным вот. ну, сейчас, присутствие в нашей. Дошли Да, Дошли, дошли. дошли, самого... дошли. да. да. А, не в упрек Верховной Рады да. Украины, но я должен сказать: есть некоторые вещи, которые без изменения законов мы не сможем начать. И что меня убивает, это не то, что там, там поговорили и не приняли. Это одно. А второй, когда вообще не дошли до этого. То есть, например, наши законы, да это три закона. Три. Они даже не вышли в зал голосования. В зал пленарного на голосование. И это тормозит все. Ну и какой вы видите выход из этой ситуации? Выход из ситуации. Но ну, я думаю, что без такой поддержки, вот реальной поддержки, вот если в Украине было там 250 депутатов. Профессиональных. То есть изменение количества депутатов в Верховной Раде могло быть выходом. Ну да, и, я думаю, что да. И ускорило я думаю, бы что этот да, процесс. Уменьшение количества. Что? Если мы если мы хотим сохранить эту эту модель, да. а, то я думаю, что там должны быть да, меньше людей, которые быстро принимают uh -huh. решения и быстро, потому что еще раз 450 человек, разные комитеты, это очень долгий процесс. У нас есть к вам 20 вопросов. Эти 20 вопросов – это своеобразный синтез того, что мы видели в интернете, и то, что интересует нас. Mm -hmm. Вы готовы? Да. So. Mm -hmm. Вы беспокоитесь, что отзывы о работе в Украине негативно скажутся на вашей карьере? Нет. Если бы это зависело только от вас, вы бы покинули МОЗ еще в июле месяце? Нет. Вы оставили должность министра в Грузии из-за определенного давления на вас? Нет. Если вас пригласят в Кабмин Грузии, вы вернетесь? Нет. Если бы премьер-министром Украины был Саакашвили, реформы бы двигались быстрее? Нет. Украинцы доверяют иностранцам во власти больше, чем своим землякам, по вашему мнению? Нет. Вы доверяете блоку Петра Порошенко после июльских событий? Нет. Кандидатуры в Кабмин от БПП – это путь к злоупотреблениям? Это ужас. Угу. Вы считаете, что из вас сделали показала отпущение. Нет. Есть такое ощущение? Нет. Если бы после юльского расследования вас решили посадить за решетку, вы бы оставили Украину, уехали бы отсюда. Я не знаю, какая, какая ситуация по интенсиальной службе. Нет, конечно. Нет, нет. Вы считаете украинцев неблагодарными? Абсолютно нет. Саакашвили правильно отреагировал на слова Авакова во время заседания Совета реформ? Нет. нет. Вы считаете, что приглашение иностранцев в Украину себя оправдало? Да. В Кабмине осталась коррупция? Я не знаю. Как это можно ответить, да или нет? Слушайте, ну если, если вопрос вы... Еще вы считаете, что в Кабинете министров есть коррупция? Нет, я не считаю. Вот, собственно, так вопрос нет, вопрос ответ. был другой. Вопрос был, осталась ли... Но она была. Но это при... Есть факты расследования. А расследований. при, при Азарово? Ну, безусловно, а при А Ну, хорошо, тогда, окей. Да, окей. Вы считаете, что Ольга Богомолец работает на чьи-то интересы? Нет. Лично с вами или вашими заместителями пробовали договориться? А -а -а, я не могу ответить за своих заместителей, потому что ну, со мной нет ни один раз. Сегодня вы бы взяли Александра Павленко своим заместителем? Абсолютно. Вас попросили забрать заявление об отставке, либо вы это сделали сами? Я это делал сам. Если... А, подожди, мне просили все почти okay. все сотрудники МОЗ okay. за последние 6 месяцев. То есть вас просили сотрудники МОЗ? Люди, которые со мной работают, да. Слушайте, ну это открывает абсолютно другую историю. Окей, хорошо. Но не... я забирал не за этого. Если этот кабмин останется еще на год, он станет более эффективным эм, после на... всего, что он пережил. На один год я бы сказал, что да, после года нет. Угу. Почему? Потому что после года, я думаю, что нужно будет уже ну, новые люди, которые будут генерировать новые идеи. Спасибо вам огромное, спасибо за интервью, удачи. Показу юридична фирма Лавринович и партнеры.